Добрый день, господин Мехмед. Хотелось бы сегодня показать небольшую установку о том, что мы говорили с вами по переработке ТБО отходов ТБО в электроэнергии. Я сейчас покажу небольшую установочку, экспериментальную маленькую, то, что мы говорили с вами по созданию производства, потому что считаем, что огромная необходимость в таких установках. Давайте я два слова расскажу, что на себя представляет. Это бункер засыпки, это бункер засыпки, куда засыпается щепа. И отходы дерева. В данном случае дерево, но вообще-то она работала, ее пробовали из ТБО, но такое количество ТБО это 50 кг в день, это нереально привозить. Тем более, более-менее э, беззараженное. Поэтому на сегодняшний день здесь используются отходы древесного производства. Здесь происходит термолиз, то есть это сочетание пиролиза с поддувкой, в данном случае, кислорода. Как это будет система? Э, улучшаться, это отдельный разговор после моего приезда. Это небольшой циклон, это необходимость, первая составляющая. Система очистки, одна из самых главных в системе получения синтез газа. От него зависит, насколько будет забиваться ДВС. То есть это один из главных пунктов. Водяная система очистки. Также обязательно является охладителем сразу. После охлаждения синтез газ подается на ДБС и на электрогенератор. Самая простая установка. Самое главное в этой установке это то, что можно ее значительно улучшить, используя дополнительную систему контроля на термометре. Дополнительная система очистки достаточно сложная, но улучшать ее можно. То есть перспективы развития этой установки есть. Плюс, так как это маленькая установка и автоматика на нее занимает определенные средства, большие установки всегда будут более преимущественными, более мощными установки, нежели мелкие такие. Это условно экспериментальный, на который можно пробовать и все показывать, как работает. Реально выпускать и надо выпускать более мощные, 100, 200, 300 киловатт, 500 киловатт. Чем выше мощность, тем больше эффективность. Все остальное, как мы говорили, я приеду, по каждому узлу расскажу отдельно. Большой привет Стамбулу, хорошего настроения, удачи, счастливо. Если, пойдет, Есть, до... Уровень у нас вот этот крантик, правильно? Да, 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 совершенно Все, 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 все. Открываем и закрываем. Так, все, можно сказать, запустили. Так, попробовал эту штуку конденсат. Видите, мало. Так, переживайте то, можно. можно тут эту крышечку тоже А, вон, будет эту крышечку? Вот мы спустили вот эти обходы смолистые. Там их не богато, но они все равно есть. Дальше мы приступаем к загрузке камеры. У нас идет еще древесный уголь потом. Древесный угу. уголь. Угу. Угу. На маленьких установках, на маленьких установках, для, установка. для, того, чтобы быстрее да, его разжечь, помнишь, мы на маленькой да. разжигали брикетами, то есть она спокойно. Да, да, да. Просто дольше времени. Здесь, чтобы быстрее разжигать, она загружается в древесный уголь. Юра, Юра, рано Просто а берем вот гранулы, гранулы. древесные рамы и идем на двойную фильтрацию. Там влажная фильтрация, мы заливаем сюда воду э, до этого уровня. Он дышит прямо, вот этот газ прямо дышит на воду. Вот эти тяжелые смолистые остаются, дальше набирается вместе с паром, проходит через два фильтра, О, промежуток там сантиметров 15. Проходит, выходит сюда и заходит на э, влагодивитель, да, на чистка отвага. Вот. Если мы еще добавим сюда охладитель воды, вот, он будет более концентрирован, как капля росы будет больше, и более чище, менее влажный будет заходить туда для воды. Ну, в принципе, система простая. Давайте при вас мы загрузим. Заведем, потом подождем минут 20, пока фитиль будет загориться у нас здесь, будет газ горючий. Мы пустим на вот это дверь, подключим нагрузку штэн, э, лампочка, это все увидите. После того, что можем подуть трубку, чтобы бензин нашу чтобы увидели, если нужно это. Вот и все, в принципе. Потом попробуем зажечь тарелку. Да, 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 да. да, То есть попробуем компрессором. Я прошу прощения, Костя Михайлович, Я все-таки два слова. Самое главное в этой установке большая просьба. Объясните, что самое главное это все-таки фильтрация от того, какой газ. Сколько там смолы остается, лучше в казино. Какое сырье вы загружаете, да. а от этого зависит уже, какой, какой идет набор фильтров здесь. То есть, если это, например, отходит и вода, это один набор фильтров. Здесь касается и полвашки из дерева, здесь, конечно, достаточно водяных фильтров, которые совершенно спокойно чистятся, перейти, сливаются и сливаются сливается чистая вода, Например, вот так. Вы следите за чисткой? и следить, чтобы промывалось, здесь промывается. Да. Ну, после там каждого желательно там чуть воды промыть, пролив открыть. И там то же самое собирается вода, ее открываем краном, да. потом уже потом это все перевораем, вместе с дровами оно идет дальше. Все. это. для лучшего просто быстрее выбираем. Желательно вот, дрова, есть, чтобы дуб, акация, такие мук. Стопали. Стопали. Все, достаточно. Пластиковую Да не надо. Понятно, что она будет гореть. Зачем сейчас засирать? Потом уже ребятам чистить это. Так. Тем более они уже запускали его на мусоре, оно работает. Да, на мусоре мы запускали пластиковую Так, теперь мы берем, Давай. закрываем крышку. Берем фитиль, сзади солярка. вот либо можно поставить сразу этот э, вентилятор, да? Да, или вентилятор. А мы сейчас попробуем все варианты. Сейчас.